Всем привет, друзья! Сегодня мы будем менять своими руками стойку стабилизатора и резинку стабилизатора на Lexus RX 400H. На самом деле эта инструкция подходит и к 330 и 350, поэтому, кому интересно, усаживайтесь поудобнее, скорее всего, пострадаем, потому что стойки я менял очень давно, они прикипели насмерть. Я уже попробовал, если честно. Вот, и поехали. Все, пацаны. Все. Да? Ну-ка, дай-ка мне трещоточку, пожалуйста. Шестигранника нету? Нет. Почему у нее нет шестигранника? Как она, интересно, должна была быть устроена? С другой стороны, под ключ еще рожковый. Стопудово. Рычага не хватает. Что, трубу? Есть труба? Не знаю, что посмотреть. Лешка, кажется, не надо. Я, кажется, откручу. Пошла. Вот, видишь, как выдержка помогает. Она как-то пошла, как будто странно. Прокручивает. Непонятно пошла. Какой ключ, интересно? Под 15? О, точно. Давай, буду держать. А, Нет, 14 тоже, да? тоже 14, что ли? Вот собаки такие. Давай, может, придержать-то, может, хватит, может. Не факт. Такое усилие, блин, капец. Нет, не удержит. Нет, поворачивается. Что, срезаем болгаркой? Зачем? Подожди, я сейчас думаю. В смысле? Так-то ключ на 14 просто надо найти. Нам эта стойка все равно не нужна. Срезать вот так вот ее гайку, и все. Срезать гайку, но аккуратно не зацепив вот это, да? Ну, не стойку не зацепив, да? Ну, как вариант, да? Всё прикипело насмерть просто. Мне кажется, бесполезно. Да. А я насмерть там прикипела вообще. Ты менял вообще? Или это еще родные? Это в сервисе меняли. Как вариант еще вот здесь можно срезать. И чё? Ее вытащить просто и все. А, ну как вариант, кстати, да. Резинку убрать и срезать. Может быть, кстати, да. Может быть, даже вот так удобнее будет, да? Да. И также ту также можно сверху срезать. Здесь, да? Да. А, ну в смысле ее снять, смотри, ее опрокинуть уже вниз, да? Да. И здесь просто войти. Да. Вот так вот ее, да? Капец. Включил? Что? Срезал? Нет, она же в натяжке. Ну и что? Я боюсь, что она щелкнет сейчас. Я правильно что боюсь? Она же ёбнет. Ее отстрелит вниз. Сейчас я думаю, как бы сделать так, чтобы она отстрелила, но мне не по рукам. Блин, так нельзя. Понял мысль? Давай я все-таки гайку здесь срежу, чтобы можно было, чтобы она не отстрелила мне по рукам. Ну, вот так вот. Я ее хотел срезать так, а потом надрез сделать, чтобы эта гайка развалилась. Ну, давай. Потому что иначе у меня аккуратно не получится, иначе я Ага. кронштейн попорчу. Понял. Отлично. Вот так вот. Теперь ее просто вот сделать вот такой надрезик. И она пролетит даже. Отвертку надо, да? Возможно, это пятка.
А, все, Лешка, я уже отцепил. Все. Отвалился. Вот, смотри, про что говорил. Вот она, видишь? Я же говорю, выстрелит она. Вот она, выстрелила. Здесь уже проще, да? А здесь уже она без напряга, то есть она отрезается, она упадет просто вниз. Только теперь тормозной шланг слишком рядом, да? Аккуратно, смотри. И давай закрою тормозной шланг. Погоди, вот так вот тогда, то есть, Давай. чтобы тормозным шлангом не пересекаться. Как ты мне скажи положение? Отогнуть, чтобы не... Да. Вот так вот? Угу. Нет, не понял, руку вверх. Догоняю, не видно. Грубая физическая сила, да? Так, пойдет? Ты думаешь, это отложить? А вот так можно было. Что, так можно было, Шави? Что, так тоже можно было, да? И серьезно? Ну, слушай, это сильно меняет дело. Становится сильно легче, да? Вот она поэтому, походу, и умерла, да? Брякала. Так, теперь вопрос, как теперь как ее теперь открутить, да? Так же надрезать, да, Леш? Что открутить? Ну, в смысле, теперь как она, чтобы вывалилась? Разве не вывалится туда? А что она вылезла, если изнутри гайка еще? Она же тут прижалась шайбой. Подожди. А головку попробуй покрутить, вдруг она сейчас пойдет. На, держи. Она еще прогрелась, кстати, да? Ах, хер там. Нет. Не пойдет? Ни хера не пошла. Ладно, сейчас надрежу. Так же, как эту уберу. Что говоришь? Она цельная, это не гайка же. Она, видишь, идет цельная. Идет. Вот эти... Она цельная, я хочу... ты не надрежешь. Думаешь? Да, это она летая идет с шариком вместе. Ага, что делать? А, с другой стороны. Там не подлезешь. Давай тогда попробуем потом открутить стойку стабилизатора вообще полностью, да? Чтобы ее можно было подлезть с этой стороны, вытащить ее сюда. Ладно. Так, ключ на сколько надо? На 12. Танюш, поищи, пожалуйста, ключ на 12 головку. Что ты хочешь сделать? Открутить стабилизатор, резину, чтобы это, Отпустить. чтобы удобно было, да. О! Пошла. Заодно здесь сразу и резинку потом поменяем и на ту сторону перелезем. Эй! Эй! Все. Ага. Все пошло. Так. Скоба снялась. Нет, не снялась. Там два, наверное. Ну, сверху, я думаю, открутил. Не докрутил. Должно руками крутиться. А, моя какая она прикольная. За это зацепляется сверху. Угу. Вот так вот. Видишь, и крути не хочу. Да, заодно поменяем резинку сразу вот эту. Конечно. Да, она же тоже может стучать. Она умерла. Ну, в смысле, да, она, в смысле, не может. Она тоже стучит. Скорее всего, они обе стучат. Гром, что ли? Да. Так. Дайте мне Болгарку? болгарку, да. Сейчас я найду место, как, чтобы можно было безопасно открутить. Вот сзади подложи и прижми ее вниз. Вот все? Да. О, отлично, да? Пойдет? Так, попробуем. Где страшные зубастые кусачки? Только что тут. Вон лежат. они. Стоишь? Ага.
Ну-ка. Сломается, нет. Мало. Убери-ка палку. Так. Она крутиться патлу начала. Хорошо. Ну, откручивается. Ну, на самом деле она могла бы и начать откручиваться, потому что она, считай, нагрелась там хорошо. Ну, я сейчас ее просто поверну, чтобы ее отпилить было проще. Все? Держу? Да. Теперь отломается. Иди сюда. Так. Речь осторожно. Угу. Теперь такой же надрез, да? Так, ты сможешь? Вот это хороший вопрос. С другой стороны. Все. Должно быть, да? Ну-ка, попробуем отломать. Как тебе удобно его? Просто надо так же держать, как она была. Мне надо, чтобы она не бринкалась, а где она? Не будешь допиливать? Она допиленная. Там осталась липочка специально, чтобы не трогать тягу. Что, затерка стоит? Может быть, и сверху видно. Ну, Давай я пошел затер. давай. Там осталось меньше миллиметра. Давай телефон подсниму. Вот здесь вот она. Так. Отверткой вот так вот сюда его надо, по идее. Где она где-то? Она пружинит, падла. Так, А если вот так вот ее подковырнуть, эту погоди. гайку? О, вот даже такой маленькая отвертка пошла. Тут там пленка. Все. Все, что готово. Одна. А вторая сейчас также слетит. Ее просто она уже не держится ни на что. Ну-ка. Ну, подковырнуть так же отверточку. Сейчас подковырну. Вот она что двигается уже. Чего она вылазит? Вот она вышла же. Шевелится же. Так. А, дайте-ка мне. Что, она крутится? Нет. Ага, все. Все, освободили. Ой, я даже ее просто покорябал чуть-чуть. Даже не порезал. Куплены новые стоечки. Они, кстати, удобнее. Во-первых, у них гайка на 17. Это позволяет ее потом прикипевшую откручивать легче. Потому что гайку на 14, во-первых, ключа у меня не было. Раз. А во-вторых, у нее с другой стороны ответная часть тоже на 14. То есть надо было два ключа на 14 и их раскручивать. А здесь достаточно с одной стороны сунул шестигранник и ключом накрутил. Тема вообще полезна. Сначала на резинку поставим, да? Потом стойку. Потому что резинку потом мы не затащим потом. А стойку можно выгнуть. Так, гаечки, чтобы не потерялись. А где болтики-то у нас от этого? Вон там же. Есть. Угу. Без гаек были, да? А зачем? Гайки тут прямо на месте. Не надо металлическую шайбу почистить там что-нибудь. Как обычным ключом на 12. Затянешь. Не поймаешь, что на резьбу зашло.
пальцами. Марья, болтик один почистил. Спасибо. Так, одна наживилась. Дайте мне эти пассатижики. Так вот зажму ее, чтобы легче было затягивать, наживлять. Вот так. О. Все. И протягиваем. Это динамометрический ключ, да, чтобы умное лицо делать. Алёш, Да вот и туда бы смазки не толкать еще. зачем? Ну, такое ощущение, что она там пустая. Она может быть и должна быть такая. Нет. Уже можно прям даже без стойки стабилизатора, да? В смысле? И так пойдет. И так пойдет. Так, затянул. И это еще тоже проверим. Все, отлично. Так, резинку поменяли. Теперь смотри, Лешка, какая задача. У нас мы не сможем сейчас натянуть так, чтобы она была вот так. Почему не сможем? Потому что у нас дури не хватит. Поэтому мы сделаем сейчас каким образом? Мы сейчас ставим верхнюю. Вот так вот, да? Да. Ставим верхнюю. А машину снимаем с домкрата, ставим на колесо. И потом уже колесом, поддомкрачивая колесо конкретно, поднимая, попуская, мы можем поймать положение стойки, чтобы оно оказалось в нейтральном положении. Сейчас, по идее, надо, знаешь, что сделать? Вот сюда. Вместо вот этой положить что-то и опускать, чтобы колесо осталось там, а стойка... Давай, а потом сыграла. поднимем и поставим, да? Ну, как вариант, да. Вот в чем преимущество такой конструкции, в том, что ты можешь медленно быть с одной стороны, не надо подсовывать ничего больше. Угу. Блин. Мачо вот так. Парадокс, да? Не засунешь ключ, пока не это. Какая длинная резьба. Гайка, наверное, с этим, с антиаркучением, да? Да. С пластиком. Угу. О, все. Почти затянулся. Хорошо прям. Вот так вот. Все, идеально. Давай, давай. Все, опускай. Скажешь, когда хватит. Танечка, вот сюда теперь показывай. Пускай. Вот видите, стойка относительно колеса становится все ближе. В смысле, относительно рычага становится ближе. Так, еще, Лешка, чуть-чуть прям. Так. Давай еще чуть-чуть. Стоп. Походу попадет сейчас. И все, что теперь нужно сделать, это вот эту стоечку стабилизатора, вот так вот ее туда. Давай еще. Стоп. Все. Сейчас будет еще более неудобная ситуация. Значит, по этой схеме, значит, если вот я просто думал, что сначала по-другому, значит, удобнее было сначала здесь снизу закрутить, да, когда место выбирали. Потому что сейчас придется делать вот так. По-хитрому. И крутить придется долго. А когда ты как сделал? Я буду держать шестигранник. А ты будешь ключевую переставлять, давай. А погоди, пока не надо даже шестигранник. Она пока шестигранник пока не мешает, погоди. Так. Поэтому ключи с трещоточками надо иметь. Но с трещоточками он должен быть еще и такой накидной при этом. Они сложные же. Таких я не видел даже, что продавались. Что, бывает? А еще, знаешь, что товарищи
производители таких штучек, придумайте какой-нибудь колпачок сюда, гаечку накручивающуюся, чтобы вот эту шестигранник не повреждать. В смысле, чтобы можно было сверху защитный накрутить, как ниппель на колесе, да? Защита резьбы еще. Чтобы грязь туда не налетала, тогда она будет сильно проще в обслуживании. Хотя зачем вам это нужно? Хотя вот так вот, если подумать, вот эта система, она же намного удобнее, чем то, что мы сейчас разбирали, да? Ну-ка, давай. Давай. Нет, судя по усилию, ничего не поменялось. О! Лех, теперь тебе надо будет потянуть ее хорошо просто. Давай. Так, я держу. Он не прокручивает. Так, еще. Все. Все. Ну вот с этой стороны мы стойки поменяли. Стойки стабилизаторов поменяли и резинки стабилизатора поменяли тоже. С обратной стороны делается примерно аналогичным способом. Да, имейте в виду, что вот при такой схеме подпора стойки стабилизатора имеет смысл сначала прикрутить ту, потому что ее удобнее тогда прикрутить, а потом здесь просто на виду. Вот. В общем, смотрите, что нашел. Уровень фар регулируется у нас, получается, от заднего стабилизатора, в смысле от заднего рычага. Сломала рычаг здесь, потому что она его закусила здесь. Так что в одном из следующих видосов смотрите замену, ремонт, в общем, автоматического уровня фар. Все.